каторный шлюз, который, как вы помните, был открыт еще в 1933 году. Но проработал он всего 60 лет до 1993 года, а затем был закрыт на реконструкцию. Вот уже целых 20 лет он все в том же состоянии. К сожалению, не видно, чтобы там велись хоть какие-то работы. Очень жаль. От стенок шлюза ведет причальная стенка с арками, где суда часто ожидают своей очереди на шлюзование или пропускают друг друга под комфорт канале. Слева от нас сейчас виднеются скалы, но уже очень быстро они сменяются низменной равнинной местностью. Слева от нас урочище Сагайдачного начинается. Когда-то оно являло собой просторный зеленый луг с вековыми деревьями, окруженный полуг с трех сторон кручами. Долгое время считалось, что назвали это урочище в честь славного деятеля Петра Камашевича Сагайдачного. Говорили, что он бывал на охоте, подстраивал сети. Но уже в наши и после подробных исследований археологи эту информацию опровергли. Оказывается, ни сети находиться не было, ни Сагайдачной водохранения не было. Зато в урочище слева от нас когда-то жил обычный казак Сагайдак. Здесь у него был свой зимовник. И зимовник это целое хозяйство казаческое. Землянка, с подводом, постройками хозяйственными. Сагайдак погиб на пороге собственной землянки в 1775 году. Тот самый роковой год, когда была ликвидирована и разрушена Петровская сечь. Закончился большой, героический, славный этап в истории нашего края и всей